Привет, это канал Илон Маск. В этом дайджесте Model Y получила рекордный рейтинг безопасности. Starlink могут интегрировать в iPhone, а Илон Маск не стал покупать Twitter из-за Путина. Начнем с Tesla. И начнем мы не с самых приятных новостей. По словам экспертов, у Tesla все еще есть проблемы с увеличением производства элементов 4680, а технология сухого покрытия по-прежнему остается узким местом. Сухое покрытие устраняет значительную часть производственного процесса и может значительно снизить стоимость аккумуляторов Tesla. Компания может экономить до $5500 на аккумуляторной батарее Model Y. Вообще, Tesla может производить ячейки с сухим покрытием, но когда компания начала крупномасштабное производство, то получила много брака. Грустно это как-то, но не волнуйтесь, дальше только о хорошем. Уже давно ходят слухи о том, что Канада может стать домом для следующей гигафабрики Tesla. Сейчас же эти слухи укрепились еще сильней. Недавно министр промышленности Канады заявил журналистам, что Канада становится экологически чистым поставщиком для автомобильной промышленности. Когда его спросили конкретно о Tesla и хотят ли они построить завод в Канаде, министр подтвердил, что ведет с компанией переговоры наряду с другими автопроизводителями. Илон Маск уже давно призывает компании добывать больше лития. Судя по всему, Илон, как обычно, не выдержал и решил взять дело в свои руки. Как сообщает Bloomberg, Tesla рассматривает возможность создания завода по переработке лития в Техасе. Литий необходим для производства электромобилей, поскольку он является важнейшей составляющей батарей электромобилей. Неудивительно, что Tesla намерена развивать литиевую отрасль. Ранее Илон Маск назвал этот бизнес лицензией на печатание денег. Tesla утверждает, что ее собственный процесс очистки лития разработан таким образом, что на выходе будет меньше опасных реагентов и больше полезных побочных продуктов по сравнению с традиционным способом очистки. Строительство может начаться уже в четвертом квартале 2022 года, а запуск в эксплуатацию возможен к концу 2024. Пока некоторые персонажи пытаются обмануть общественность, рассказывая ей, что автомобили Tesla небезопасны, компания в очередной раз доказывает обратное. На этой неделе Tesla Model Y получила 5-звездочный рейтинг безопасности от Euro NCAP, достигая наивысшего общего балла. Комитет сообщил, что автомобиль набрал впечатляющие 97% по показателю защиты взрослых пассажиров, что является рекордным показателем за все время тестов. Кроме того, авто набрало 98% по показателю «Помощь в обеспечении безопасности», получив все баллы за поддержку полосы движения и новую систему мониторинга водителя с помощью камеры в салоне. Euro NCAP отмечает, что в испытаниях на треке система Tesla Vision, состоящая только из камер, показала очень хорошие результаты в предотвращении столкновений с другими автомобилями, велосипедистами и пешеходами. Радует, что Tesla не собирается останавливаться на достигнутом. Такая высокая оценка вдохновляет компанию становиться еще безопаснее. А сейчас небольшая новость-бонус про OpenAI. Давненько мы про них не слышали, правда? Компания OpenAI добавила новую функцию в свою модель ИИ текст изображения DALL-E, которая позволяет системе генерировать новые визуальные образы, расширяющие границы любого изображения. DALL-E с помощью подсказки человека воображает, что находится за кадром портрета. При этом даже из ограниченной информации, предоставленной портретом, система дорисовывает объекты в соответствии со стилем автора, имитируя тени и блики оригинала. Выглядит круто, согласитесь. Хотите больше таких новостей? Тогда приглашаем вас на канал наших друзей, где собраны самые интересные и важные новости из мира ИИ, нейросетей, генеративных моделей и чат-ботов, озвученные знакомым голосом Илона Маска. Смотрите первый выпуск и обязательно подписывайтесь, ссылка на канал в описании. Возвращаемся к Tesla Energy. Еще в апреле 2021 года Илон Маск объявил, что солнечная крыша Tesla и солнечные панели будут продаваться только как интегрированный продукт с батареей Powerwall. Но даже при такой схеме спрос на Powerwall все равно намного больше, чем Tesla может обеспечить сегодня. Время ожидания заказов на Powerwall по-прежнему велико. Отвечая на вопрос в Твиттере о доступности покупки Powerwall в качестве самостоятельного продукта, Илон предположил, что такая возможность появится к концу 2022 года. Далее про SpaceX.
Все мы уже привыкли к наземному Starlink, но как обстоят дела морской версии тарелки? В этот раз космический интернет был установлен на популярной суперяхте Motor Yacht Loon. Капитан судна поделился впечатлениями. Скорость составляет около 150-200 мегабит в секунду, за которую он платит всего $5000 в месяц, что намного дешевле, чем у предыдущего интернет-провайдера. Капитан сказал, что пока Starlink Maritime работает только у берегов, но в 4-м квартале компания планирует начать предоставлять связь в Атлантическом океане. Илон Маск сообщил, что SpaceX и Apple провели переговоры о потенциальном сотрудничестве для внедрения технологии Starlink в устройство iPhone. Илон отметил, что диалог получился многообещающим. Правда, Starlink работает лишь через сотовые вышки, а не прямое подключение к спутнику, поэтому на данный момент Apple подписала соглашение со спутниковым оператором Global Star Incorporated и будет использовать их орбитальную группировку. Пользователи Apple смогут отправлять сообщения только в экстренные службы, в то время как SpaceX заявила, что их сервис позволит абонентам T-Mobile совершать обмен сообщениями, а в дальнейшем и возможность отправки голосовых и видеосообщений. Кто-то тут еще чувствует нотку бессмысленности Emergency SOS при наличии гораздо лучшего предложения от SpaceX? Можем обсудить это в комментариях, если хотите. Управляющий редактор NASA Spaceflight опубликовал на своем канале в Twitter видео перемещения диковинной конструкции на космодроме Бока-Чика. Напоминающий гигантского тарантула с множеством лап механизм называется Can Crusher – давитель банок. NASA использует такие с 2011 года, но данная версия уникальна. Она создана специально для компании SpaceX. Суть давилки, как вы понимаете, отражена в ее названии. Это устройство применяется для создания высоких нагрузок при тестировании компонентов космических ракет. Can Crusher разработан для тестирования ракеты Starship B7.1 и был показан широкой публике впервые. На прошлой неделе команда Starbase провела огневые испытания всех двигателей Raptor 2 на прототипе корабля Starship S-24. Традиционно прототип сбросил пару ненужных плиток теплозащиты и устроил пожар рядом с испытательной площадкой. После запуска двигателей рядом загорелась растительность. Прототип первой ступени Super Heavy B7 тоже не остался без внимания, хотя и не смог ничего поджечь вокруг себя. А еще на прошлой неделе команда провела пару испытаний на заправку баков и огневые испытания нескольких двигателей Raptor 2. И в конце про Илона Маска. В прошлый вторник состоялись слушания по поводу несостоявшейся покупки Твиттера, адвокаты которого прибегли к весьма интересным аргументам. По их мнению, Маск отказался от сделки не из-за того, что соцсеть не предоставила данные о спам-аккаунтах, а по личным причинам. Да каким? Адвокаты Твиттера зачитали якобы майские сообщения Маска, в которых он просит банкира сделки притормозить на несколько дней, мол, Маск хотел сперва послушать речь Путина 9 мая. Завтрашняя речь Путина очень важна. Не имеет смысла покупать Твиттер, если приближается Третья мировая война. Зачитали адвоката Твиттера, заключив, что таким образом Маск переживал только за личные финансы. Адвокаты Маска назвали все это полной чушью. На этом все. Спасибо за просмотр. Напомним, что новости можно не только смотреть, но и оперативно читать в нашем телеграм-канале. Ссылку вы найдете в описании. Пока!